только посмотрите, из полуобвисших таких или обвисших уже думали все. Гортензия стала вертикальные линии приобретать. То есть поливали, конечно, в меру возможностей. Вот. А здесь дождик идет, он так накрапывает, но тем не менее в лесу дорожки сухие даже, здесь все-таки немножко смочил дорожки. Вот. И стали оживать как раз цветочки. Вот. И там гортензия, смотрите-ка. Но здесь пока еще нет, но живет кот.